Друзья мои, снова с вами я, красавчик. Идем мы с утра в море. И вообще что-то помнится, там ворчит. Как это? Как я. Пилорама. Дружба 2. Меня вот съели. Съели комары. А у него ни одного укуса. Ее просто грызут ночами, а мне, наверное, тоже Сережа хороший, что грызть. Ага, вон, что-то же так. Ну, тогда не знаю. Ясно, ребята, какой-то опять ветерок с утра прохладный. Но мы по старой традиции бежим на море. День сегодня начинается, приключение продолжается. Осень потихонечку берет свои права. Поэтому нифига это у меня какая айва, что ли, такая большая. Офигеть. Офигеть. Такие плоты здоровые висят. О, вышло в сланцах. Короче, еще даже кто-то, походу, наверное, не проснулся. Ну и идем мы по улочке. Ломанчане. Господи, ты неплохо. Ты дурак, что ли? Что тебе надо, дурында? Где ты вылез? Что ты бегаешь? Вот. Так, иди отсюда. Прилепился. Ну, речки бежим. Ну, что-то прям ветер сегодня. Не знаю, что на море. Что нам даст денек. Ну, вчера тоже, ну, конечно, потише был ветерок. Но к обеду прям как-то распогодилось, прям шикарно было. Тучек нет. Будем надеяться, что погода наладится. Мы бежим на пляжик. Интересно. Маленькие дома. Автокемперы, туалеты, душ. Там что-то есть. Ну, люди всякие по-своему отдыхают. Кто-то лодочку везет. Люди уже куда понавострились. Здесь смарт. В принципе, все есть, что нужно. Речка впереди, перебегаем и бежим. Никого. А мы бежим. Ветерок такой прям чувствуется. Ну ничего, пойдем посмотрим. Ребята, вот на такую единорожку меня Лилия Васильевна просит. Вот он кружит. Какой день. Как вы думаете? Прогнуться? И таскать. И таскать. А, я еще и таскать должен буду. Да нет, как-то особо нет желания. Вот какая-то вот аллея славы. Это Чумаков хороший актер. Вот все, в принципе, легендарные личности. Лев Яшин, Уланова. Но это уже современный герой. Вот Арсен Сергеевич Эйзенштейн. А вот самая лучшая легенда. Это Никулин Юрий Владимирович. Легендарный человек, который прошел Великую Отечественную войну в пехоте и остался человеком до последних своих дней. Вот, ветерочек так прохладный, ну будем надеяться. Но Юлия Васильевна сказала, все равно сегодня искупается. Он говорит, я был не я. Как это ты сказала, я не я, мне все равно. Хоть и зной, хоть и дождик проливной. Все равно мои сланчики со мной. Вот я буду купаться, моржевать, вот все дела делать. Еще не знаю, мальчик, девочка не бывает. Сказал, делать. Все. Пацан сказал, пацан сделал. Ну, о. Ну, короче, ладно, идем мы дальше. Тут чуть-чуть осталось, но надеюсь, что солнышко сейчас зайдет и начнет прогревать ветерок.
все, наверное, так же, но чуть-чуть побольше густой ветер. Так, в принципе, до моря осталось 50 метров. Так. Да, уже какой-то дедушка спевать. Так, на пляже никого. Никого. Все хорошо. Кто-то уже идет с моря, но мы идем. Ветер с берега может и водичку охладить. Такое вот количество людей. Пол-8 утра. Андрей рюкзак в бассейне. Пойдем посмотрим чистоту воды. Чистота воды 100%. Вот такая вот водичка. Пошел я, ребята, пройдусь в одно местечко. Народ потихонечку прибывает, солнышко выходит, разогревает воздух. Ветер уже не так прохладно становится. Друзья мои, короче, я сходил уже за пивочком. Вот я сожалею, что я не постригся вот так вот прям, а то вообще был бы красавчиком. Вот. Че, покажи что-нибудь. Не снимать, а Я тебя вверху. Уйди. Я же тебя вверху снимаю, низ-то не снимаю, а тоже. Сейчас утречка. Вот. Вот опять удаляй. Нет. Как ее звать? Как ее звать? Тучка вот эта вот зашла на небо. И вот как-то она вот. Как она. Как-то вот она. Солнышко сегодня выглядит. Мучается она. Она мучается. Вот у нее сплошные нервы со мной. Каждый вечер скандалы. Да, вот я профессионально могу выматывать нервы. Если кому нужно вымотать нервы, вы обращайтесь. Я профессионально выматыватель нервов. Вот. Жизнь наладится, море. Сегодня солнышко спряталось и ветерок. Да, ветерочек такой небольшой. Море теплое. Море теплое, но я не хочу заходить пока. Может быть, выходить не очень комфортно. Может быть, море-то хорошо. И не буду заходить. Вот. А так шашлыками пахнет опять на весь пляж. Сейчас мы этот... Короче, знаете, что, пойдем мы сейчас... Мы решили сегодня, короче, по бокальчику вина этого Чара Диониса нашли, все, слава богу. А Юлия Васильевна будет чебурек с мясом. А я как эстет буду чебурек с сыром. Вот и вся любовь. А я... Потому что я же красавчик, правильно? Все, ребята, оставайтесь на канале. Мы сейчас пойдем съедим чебурек, потом зайдем за пивком, потом пойдем в это. А вечером мы что, какие у нас люди должны знать? А вечером будет вечер. Мы до хутора дойдем, нет? Когда-нибудь. В понедельник, ребят, смотрите, оставайтесь на канале. В понедельник мы поедем на озеро Сухо. Вот. То есть, то бишь завтра, да, то есть не пропустите. Поедем мы, посмотрим, как там кипарисы, погуляем с вами. А что вот это так 5 копеек постоянно вставляете? 15 уже настроение. Что вот это 5 копеек вставляете, когда я разговариваю? А? А? Может, меня все ждут. Все твои подписчики ждут, когда я хоть через как им надоело уже. Мало тебе. Ну, то есть ты продолжаешь мне делать контент, да? Да. Понятно. Короче, вот такая вот у нас история, ребят. Сегодня, слышите, что? Че? Слышите, что? Ему сегодня яички сварить, сосисочки с собой взять, а он так...
Все? Я посмотрел, сейчас уплетал, делал еще. Все, высказалось. Вот. Ну, не бывает такое, не обращайте внимания. Поэтому... Так что, ребята, это ждем чара Диониса и чебурек с сыром и с мясом. Друзья, мы зашли в вчерашнее кафе «Нарт». Здесь получается шампур шашлыка, ну, грубо говоря, 120 рублей стоит 100 грамм. Это нормальный ценник. Заказали чебурек и по бокалу чара Диониса. А Юлия Васильевна как узнала, что я мяско, когда вас на камеру затолкала. Вот так Юлия Васильевна решила позавтракать. Здоровый завтрак называется. Так, ребята, а вот Сережек себе заказал. Там уже, видите, тарелочка пустая, уже подстроилась. А вот Сережа. Сейчас будет кушать мяско. Так что... А Юлия Васильевна не поможет, пока слишком много. Ребята, запоминаем место, где самое лучшее пиво. Самое лучшее пиво на районе. Это я вам за базар отвечаю. Сюда приходите. У кафе в свидетелях. Сейчас, короче, пошли мы кушали в кафе. Бокальчик чара Диониса и по мяску. Сейчас были свидетелями. Чебурек Юлия Васильевна. Были свидетелями о том. Ой, какой тема пришла бабка, короче, попробовала чебуреку и что-то не понравилось. А ну давайте мне сюда мастера чебуречного. Она там белая девчонка стоит, не отходит ни на секунду. Сейчас там все бросили и все пошли, едем денег, вернули. Вот. Но она какая-то такая, ей там нужно было не чебурек, а ей нужно было какие-то приключения на сегодня. Вот. Так что вот такие, ребят, дела. Тут, как всегда, красота, картошечка, грибочки. Вот там ребята жарят. Молодцы. Мамы, как бы обычно, все дела попеределали до обеда и бежим домой. Так, ребята, 12 часов. Мы уже убежали с моря. Уже опять жаришка. Жаришка. Чуть-чуть нам осталось добежать. Будем отдыхать. После обеда я уже точно покупаюсь. Что-то мы сегодня прям рано вышли. И немножко погода была. Юлия Васильевна молодец. А Юлька молодец. Ну, вот так вот. Все, ребят, я пришел. Я валяюсь до вечера.